Ваня, ты что там надыбал? Шелковица тут? Черная. Ага. Шелковица поспела уже. Да. Отдыхающий обдирает потихоньку. Страшно. Папа, убери ее. Защити меня, папа. Черешня поспела тоже. Желтенькая такая. Ну, папа, бабушка, я боюсь. Отдыхающий, наверное, думает, что это вишня. И не трогает. Да, пап, сюда иди просто по траве. Я нашел улитку. Ага. Маленькая улиточка. Шелковицу не хочешь попробовать? Шелковица. Черная. Я нашел улитку маленькую. Угу. Она упавшая. В общем, вот такая погода сегодня в Анапе.